Здравствуйте, меня зовут Игорь Петрушихин. Сегодня я представляю компанию «Камины и печь Альма». И в этом видео мы хотим рассказать вам о том, как мы делали отопительный камин для нашего заказчика неподалеку от города Кириши, который находится в Ленинградской области. Итак, к нам обратился клиент. Он переслал материалы с информацией по конструкции дома, фотографии каминов, которые ему нравятся, и рассказал о том, что хочет камин с угловой каминной топкой, при помощи которого он сможет обогревать дом. Мы подготовили ему предварительное коммерческое предложение на основании тех материалов, которые получили от него, и на основании того, как поняли эту задачу. Коммерческое предложение его устроило, и мы договорились о встрече на объекте. На объекте мы познакомились, выяснили, что же конкретно хочет наш клиент, сняли подробные замеры, сделали фотографии и заполнили опросный лист. На основании этих материалов мы подготовили второе коммерческое предложение, которое уже более реально отражало ту конструкцию камина, которую мы будем делать, и заключили договор. Первым этапом работ у нас было проектирование. В рамках проектирования мы подготовили концепцию дизайна, которую согласовали с клиентом, и на основании этого дизайна мы подготовили всю необходимую рабочую документацию, в которую входили пояснительные записки, техническое задание для смежников, все чертежи, необходимые для того, чтобы выполнить работы по камину, разумеется, спецификация. На основании этого проекта мы подготовили окончательную расчетную смету, которую согласовали с клиентом и в рамках которой заключили дополнительное соглашение с утвержденным окончательным бюджетом проекта. Заказчик профинансировал необходимые строительные материалы и оборудование, а также внес предоплату по работам. Мы закупили все необходимые материалы и произвели комплектацию объекта. После этого, в соответствии с нашими планами и датами, указанными в договоре, на объект вышла монтажная бригада. Как правило, это два человека: монтажник и его помощник-ученик. Работы начались с укрепления основания под камин, так как на момент нашего выхода у заказчика уже была залита стяжка, и под стяжкой находился теплый пол. Для того, чтобы не повредить теплый пол, находящийся под основанием, мы укрепили его и уже на подготовленное основание начали возводить нашу конструкцию. Работы по камину начинаются с изготовления его изоляции. На объектах такого плана к изоляции очень высокие требования, так как дом выполнен из склеенного бруса, и у нас очень высокие требования к пожарной безопасности. Изоляция выполняется из силиката кальция. Это специальный твердый материал, предназначенный для изготовления изоляции корпусов для каминов и печей. После того, как у нас готов изоляционный слой, мы выполняем работы по монтажу дымохода. После этого начинаются работы по установке и позиционированию каминной топки. В этом проекте у нас предусмотрен дополнительный дымооборот и несущая рама, поэтому эти работы выполняются вместе. После того, как у нас установлена каминная топка, дополнительный дымооборот, произведено подключение к дымоходу и изготовлена несущая рама, мы начинаем работы по изготовлению корпуса камина. Те элементы камина, которые не подвергаются нагреванию, а именно это дровяник и нижняя часть, находящаяся ниже колосника каминной топки, изготавливаются из газобетона. Выбор этого материала позволяет, во-первых, уменьшить бюджет конструкции камина по сравнению с тем, если бы мы использовали шамотные плиты для этих элементов, а также облегчить конструкцию с точки зрения ее веса. А все элементы камина, которые должны нагреваться, сохранять тепло и отдавать его в помещение после того, как у нас уже закончится процесс горения дров, изготавливаются из шамотных плит толщиной 30 мм. После того, как у нас готова конструктивная часть камина, мы должны снять окончательные замеры конструкции для того, чтобы выполнить детали из мрамора или гранита. В этом камине заказчик решил делать облицовку камина из гранита 20 мм толщины.
Предварительно гранит у нас был согласован, но перед окончательной его покупкой мы поехали на склад, сфотографировали конкретный слэб и согласовали с заказчиком окончательный рисунок этого камня. После того, как слэб был выбран и куплен, мы начали изготовление деталей для камина. Сами детали делаются на нашем производстве, и на объект приезжают уже готовые детали, которые необходимо смонтировать. И облицовочные работы начинаются со штукатуривания, монтажа облицовочных деталей и финишного оштукатуривания с приданием фактуры нашей поверхности. И, собственно говоря, установка фурнитуры и доделка каких-то небольших мелочей. Собственно говоря, таким образом мы сделали камин для нашего заказчика, который остался доволен. Мы получили большой опыт при работе с ним и очень благодарны за то, что он выбрал нашу компанию для выполнения работ по изготовлению своего отопительного камина. Для этого камина мы использовали керамический дымоход Шидель Юни с диаметром дымовой трубы 180 мм, каминную топку Schmidt Эко 6757 с открытием дверцы в сторону. Кстати, хотим обратить ваше внимание, что если вы хотите построить именно отопительный камин, мы рекомендуем использовать каминные топки с открытием дверцы именно в сторону, а не вверх, так как вот у этой каминной топки. Так как из-за наличия вот этого кожуха у дверец, открывающихся вверх, мы теряем значительную часть тепла, которую могли бы снимать с дымосборника. Также в конструкции камина используется дымооборот от компании Schmidt для каминных топок, через который проходит горячий дым перед выходом в дымоход, тем самым отдавая тепло конструкции дымооборота, который состоит из шамота и чугуна, и затем оставаясь в помещении и переходя в воздух уже после окончания процесса горения дров. Теплонакопительный корпус камина выполнен из шамотных плит Вольфсхойер-Тамберге толщиной 30 мм. Эти плиты имеют поверхность, подготовленную под оштукатуривание, что значительно увеличивает сцепление плит с финишным материалом и гарантирует то, что штукатурка будет держаться отлично, никаких проблем с ней не произойдет. Я надеюсь, что вам понравился тот камин, который мы сделали, и это видео было для вас интересным. Если это так, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал. Мы регулярно выкладываем новые видео и надеемся, что они будут вам также интересны. Если вы хотите сделать себе такой камин, либо любой другой камин, заходите на наш сайт almat.ru. Наша компания специализируется на изготовлении отопительных каминов и печей по индивидуальным проектам. Присылайте материалы, которые у вас есть, звоните нам, рассказывайте, какая у вас стоит задача. Мы подготовим коммерческое предложение, вы сможете оценить предварительный бюджет вашего проекта. И если вас все устроит, мы договоримся о встрече на объекте, где уже познакомимся, подробно все обсудим и по результатам чего сможем подготовить уже конкретное коммерческое предложение. Меня зовут Игорь Петрушихин. Сегодня я представлял компанию «Каминные печи Альмат». До новых встреч!